Короче, мы сейчас сошлись с Даней, с ДК, как лучше говорить? Мы теперь пара, ребят. Мы теперь встречаемся. Все, мы теперь пара. Я как только пришел, ДК такой: Майзя! Обнимает меня, начинает меня крутить. Я говорю: блядь, Даня, отпусти меня. Ну, короче, пиздец, мне кажется, что мы с ДК... Если вот у меня с Ксюшей все в Питере не получится, я к ДК перееду, наверное, в Питер, блядь. Я думаю, что вот моя настоящая любовь. Тут слово лов есть. О, Любовь, значит. да. Мазелов такой проебщик, но мы его так любим, конечно, пиздец. Как ты вообще относишься к поцелуй с парнем на Твиче? На Твиче Да. положительно. А в целом? В целом, ну, не скажу мы на Твиче, но мне нормально. Мазелов, Мазелов хороший чел, реально хороший. Мне он реально понравился. С ним приятно общаться, реально. Он такой очень простой, максимально простой парень, хороший. Нет такого, что у него какие-то подводные камни, вот как ты с ним общаешься, какой он есть, вот и вы в интернете какой его видите, как я понял, такой он и есть в жизни, типа, охуенный чел. Я таких люблю, я люблю человечных людей, которые без ничего не скрывают от других. Еще будут совместный стрим, если позовет, конечно, с удовольствием.